Здравствуйте, меня зовут Кирилл Натяжка, и сегодня я вам покажу пару движений на позиции лопост. Перед тем, как получить мяч, мы стараемся занять позицию как можно ближе к кольцу. И заняв позицию как можно ближе к кольцу, мы создаем опасность для команды соперника. Вот. И занимаешь позицию, сгибаешь ноги свои как можно ниже, чтобы, чтобы защитник не смог тебя сдвинуть. Показываешь руку дальнюю от защитника. Получаешь мяч, смотришь, как защитник тебя держит. Если он закрывает тебе центр, сразу же уходишь в лицевую, то есть и завершаешь бросок. Если увидишь, что защитник закрывает лицевую, мы делаем первый удар в центр. После того вы либо атакуете либо если он заградил путь в центр, мы опять же используем это же движение и зашагиваем, чтобы завершить атаку. Тренируйтесь и болейте за Азамаш.